On the 26th of April 1986, Unit 4 at the Chernobyl nuclear power station exploded. It was the worst nuclear accident in history. The explosion blew open the reactor core, releasing 90 times as much radioactivity as the Hiroshima bomb. The Soviet government's first response to the disaster was to impose a news blackout. For 5 years, they have sought to conceal the full consequences. Only now is the true scale of what has happened coming to light. The children of the region are falling ill. New illnesses are appearing, which baffle the doctors. These children are suffering from a form of baldness doctors have not seen before. It is resistant to treatment. No cure has been found. The director of the hospital in which these children are treated did not wish them to be filmed. She denied they were there. Under pressure from Moscow, the Soviet medical establishment is reluctant to blame Chernobyl for the growing health problems of a generation of children, the legacy of the explosion 5 years ago. В эту ночь я была на дежурстве. Еще перед дежурством мне какое-то охватывало такое чувство или предчувствие, может быть, беды. И вдруг раздался взрыв. Вот именно такой резкий взрыв, я даже на минуту, у меня потемнело в глазах. Смотрю на небо и не могу понять, какое-то такое свечение. Такое свечение, как в какой-то сказке Змея Горыныча. И у меня вдруг появилась вот такая мысль. Думаю, я же такое видела. Вот по телевизору, когда показывают, например, или какой-то спутник отправляет. Вот самый настоящий вот этот вот ядерный взрыв, вот этот гриб, ядерный гриб. Все, Саш, туши, уходи. The radiation level on the reactor roof was enough to kill a man in minutes. The explosion was so powerful, it blew the reactor's 2,000-ton steel lid clean off the top of the core, littering the roof with intensely radioactive pieces of graphite. When the robots broke down because of the extreme radioactivity, men were sent in to clean up the site. They were not volunteers. They were picked up off the streets and press-ganged onto the roof. These men had 90 seconds to complete a single shift. After that, they had to leave the area completely. In those 90 seconds, they received their maximum permissible lifetime dose of radiation.
The men were sent home and forgotten. Of the 800 men who were sent on the roof, survivors put the number of dead at 350. They do not figure in any official casualty lists. The men were sacrificed because there is a chronic shortage of electricity in the Soviet Union. The authorities were desperate to keep the other three reactors at the station open. Chernobyl power station still produces electricity. It never closed. In all, 600,000 men were drafted in from all over the Soviet Union to help in the cleanup and decontamination of the region. Although the official casualty figure now stands at 250, more than 5,000 people are thought to have died so far. Раз в эту ночь с 25 на 26 находился на дежурстве, сидели в пожарной части, играли в шахматы. Поступил сигнал тревоги, мы выехали, быстро собрались, выехали на машине на место загорания. Когда мы уже подъезжали, мы увидели, что горит, что часть реактора развернута, вывалена стена и горит крыша. Везде, там где-то еще горело в нескольких местах. The first fire crews on the scene were completely unprepared for a major reactor fire. They had no proper protective clothing against radiation. Когда мы приехали туда на место, видели какие-то куски бесформенные в середине с дыркой. Он сказал, что это графит из реактора, значит, разрушена активная зона реактора, что здесь должен быть приличный фон, что может быть опасно в большой степени для здоровья. Некоторые подходили, отшвыривали его ногой, но чтобы не загорелись, он был горячий, чтобы не загорелись колеса машин, плавился асфальт от него, отбрасывали ногами некоторые. Один даже схватил рукой, хотел посмотреть, что это такое. Вот, этого сейчас нету. Умер. Степан Комар умер 4 сентября этого года. By 5 a.m., the fires on the roof were under control. The first dosimetrists arrived. Начали мерить. Фон оказался настолько большим, что невозможно было замерить. Фон от нас там. Частички пыли, графита. Пришел дозиметрист, говорит, что же я буду мерить. Мой прибор уже давно опасную черту приступил, скажем так. Потом, первое, что было, это очень сильная усталость. Начинало подташнивать, хотелось где-то сесть, лечь, отдохнуть, обо всем забыться. Начинало гореть тело, лицо. Люди теряли сознание, начинались рвоты, и по одному, по два забирали в санчасть, оттуда подъезжала скорая, оттуда уже переводили в больницу. Было очень много больных, очень много больных. И некуда было их госпитализировать, поэтому мы даже этих больных ложили в матрасы на пол. Эти были больные, очень бледные, и у них была рвота. И у нас такая была какая-то мысль, как вроде бы произошло, ну, массовое отравление. 2 miles from the burning reactor, the 50,000 inhabitants of Pripyat woke to a normal Saturday. Life in the town went on as usual. И муж был дома. Я стала ему рассказывать, что что-то случилось на станции. Но он мне не поверил, говорит, подвел к окну и говорит, смотри, люди идут на пляж. Он, соседи, дети пошли играть в песочек. Я увидела, стоит бронетранспортер. Меня это вообще ужаснуло. У меня такое какое-то ощущение, что, думаю, чему он здесь, зачем он стоит, что... Какая-то война. Потом, смотрю, множество народу выходит в военной форме.
Ну, я различия немножко знаю, форма генерала, он так еще рукой провел и сказал, вот здесь будут проходить автобусы. Меня вообще охватил ужас, думаю, что же такое произошло, что же будет? The flashes on this film are caused by radioactivity. By Saturday evening, radiation levels in Pripyat were intense. But it was not until 12 hours later that the bewildered population were finally told what had happened. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи, в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Сегодня 27 апреля, начиная с 14:00 часов, возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области. Believing that they would be away for just a few days, the people of Pripyat packed their bags and boarded the buses. They were never to return. 30 miles from Chernobyl lies the town of Poliske. The town lay directly in the path of the first radioactive plume. The evacuees were heading for a place that was itself already heavily contaminated. А це в неділю надвечір, повно автобусів, і просили розмістіть, забирайте людей з Прип'яті. І ми вірили про те, що там нічого серйозного, що це вони 2-3 дні в нас перебудуть, і все. Но я живу в одному будинку з головою райвиконкому, він просто з другої сторони. Я бачу, що вони ночі з прокурором вивозять своїх дітей. Розумієте? Що ж таке? У мене троє діток малесеньких було. І я прошу, дайте мені якусь путівку, чи що, щоб я теж виїхала. Вони ж виїжджають. Нам треба рятувати, кажу, саме многодітні сім'ї, бо вони самі на руки троє дітей, кажу, я теж не візьму. Кого п'ятеро, кого десятеро. Ну, сказали, в нас все нормально. In the following weeks, 135,000 people were moved out of the immediate area and an 18-mile exclusion zone was set up around Chernobyl. Outside this zone, dozens of small villages were fenced off and evacuated. The radiation had spread far beyond the exclusion zone. A territory twice the size of Britain with over 17 million people was contaminated. 5 years on, more than 3 million people still live on contaminated land. Не так ніж возьмете, яка справедливость. Варовичі одовіселіли, Бобер одовіселіли, Мартиновичі будуть веселяти, а наше село, каже, чиста зона. Там плати, тут платити не хочу, що ж така несправедливість? Чого ж воно 30 кілометрів, як це, ну що така несправедливість? Невже тут зонтик якийсь, чи в нас той сарафан давно стояв наперед? All the food produced on this farm is radioactive. This sugar beet will be fed to the cattle, whose milk and meat is radioactive. Yet the farmers of the region are encouraged to produce more food each year. In line with official plans, food production is rising in the contaminated areas. The food produced here finds its way to the markets of Kiev and is secretly distributed throughout the Soviet Union. Як вам тут живеться? Чи є тут радіація? Ну, що ми будемо казати? Чи ми знаємо її? Чи яка вона? Якби це ж воно там показало все воно, що там... Ми не бачимо її, але чувствуємо. Чувствуємо. Що ви чувствуєте? Що ми чувствуємо? Здоров'я наше падає. І руки болять. До Бога я знаю, як воно відразиться далі. А діти теж погано почувають. А що ви їстите? Усе їмо. Що є у нас, те їмо. І корови маємо. І корови маємо. І молоко даємо, і здаємо.
і їмо самі, і сир їмо, і сметану їмо, все і їмо, і картоплю їмо, і капусту їмо, і огурця, все. Якого виростимо, все ми їмо своє. І яблуко, все. І яблуко. І діти. І діти. Так, і внуку я, внучці даю своє. Кажуть, що тут молоко не можна пити, як я тут виробляю. А ми ж їмо, що ми будемо пити? І нам кажуть, що не можна. Я ж ми будемо нам кажуть, але ж ми, поди. Да. The people here have no option but to eat their own produce. Despite official promises, the state has been unable to provide them with safe food from outside. The Soviet economy is in crisis. The government faces a chronic food shortage. It can afford neither to feed the rural population nor move them out. Як ви думаєте, багато горя приніс нам Чорнобиль? Без кінця. А що мало? І без краю всім нашим і потомкам хватить його. Тебе це треба, поселили щоб це дитятку, кажи, щоб у пісочку не гуляйся, воно ж цього не знає, що це в йому не можна гуляти. Кажи, не купайся, вони ж хочуть купатися. Гриби, а у ліс не йди, ягоди не бери, гриба не бери. Позбавили всього на світі нас. Я, ви знаєте, бажаю і закликала всіх наших матерів в 86-му році. Я була і в Романенка, бувшого міністра, він був у нас в інституті. Я була і в Шевченко Валентини Семенівни. Я осінню цього року, вірніше, вибачте, 89-го року була в делегації в Москву до Горбачова, де ми пробивали виселення. Я була і в Шевченко знову зимою, Масола була я. У делегації, і кругом я говорила одне, не говори, що радіофобія. Діти, в мене троє дітей, я по них бачу, по учнях бачу, по школі бачу, що стан дітей незадовільний в здоров'ї. Коли це було таке, щоб дитина сиділа і лилася кров на зошит? Коли це було таке, щоб дитині ставало погано, відкривалася не з того, не з цього рвота? Ну, такого ж не було раніше. І діти ж саме обличчя говорять про те, що вони нездорові. In this contaminated forest on the outskirts of Poliska, there is a radioactive hotspot which is higher than anywhere inside the sealed-off exclusion zone. Unknown to the people of the town, the spot is marked only on unpublished official maps. Parents and teachers face the impossible task of trying to keep their children away from such areas. Хто скаже, чому ми не зможемо з вами піти на екскурсію, як раніше, в парк, поїхати в ліс на екскурсію? Хто скаже, діти? Будь ласка, Яна. Бо радіація. Радіація. Де вона осіла, діти? Де радіація? Де радіація є? На деревах і на землі. На деревах і на землі. От завтра, діти, субота, а потім вихідний день у вас. Куди б ви хотіли піти з батьками своїми? Куди б ти хотіла піти? А? Куди б ти хотіла піти? На качелі. На качелі. А чи ми можемо піти, діти, на качелі з батьками в парк, Люба? Не можемо. Не можемо. А чому ми не можемо піти на качелі в парк? Кругом радіація. Кругом радіація, і в нас качелі закриті. The contaminated zones are littered with more than 800 nuclear dumps of abandoned radioactive material. The radiation is now leaking into the groundwater of the region. As the contamination spreads through the water table, a second environmental catastrophe could occur. If the underground dams which have been built to contain the groundwater are breached, the river Dnieper, which provides drinking water for 35 million people, could become contaminated. Already, the silt at the bottom of the river is radioactive. It is moving towards the Black Sea 400 miles to the south, where rice growing on the banks of the river has already had to be stopped. Добре, більше тисяч чоловік проживало. Бо ми село велике. І як ми проїжджали самі, то ви добре бачили. Як і домики, люди построїлись, а тепер погнали отуди. Той не хоче там жити.
старі люди, вони так хвалиться. Vasil Hrushchenko was evacuated from Bobert in 1986. Every so often, he revisits his former home. It's illegal for him to do so. Ай, ай, ай. Ой. Зношу немає. Да зношу немає цьому полу. Ой, Боже мій, Боже. Потім, якщо нас евакуювали, так коли руководяща сила, так вони могли своє все забрати. А якщо ми колгоспники, такі ми нічого не могли взяти. І все пропало, а міліція геть все забрала. А потім нам запретили в село їхати, а начальникам можна було їхати. Вони позабирали, де що не є. І доски, і кругом усе позабирали. Я ж його з дому не брав. Бо я такий жадний, як він. Господи, прости мені грішному. Мені це вдруг. Ай-яй-яй. Ой, божечки мої. Дуже больно. Лучше б мене розстріляли, чим села евакуювали. А мене перед Новим роком визивали в райком партії мого директора, як мого керівника. І сиділи всі в президії райкомівські працівники і казали, що ви бунтуєте народ, нас нормально. Я кажу, як же нормально, коли 350-400 кюри на квадратний кілометр є на місцях. Як же нормально, діти падають, як нормально. Закрий рота, тому що одержиш своє. От так мені сказав навіть голова райсполкому. Нас нема ще справедливості ніякої. Люди беззахисні. Наш райком партії робив перші 4 роки все тільки для того, щоб скрити правдиву інформацію. Скрити.
Kiev, third city of the Soviet Union, with a population of 3 million people. On the 1st of May, with the reactor still burning out of control 70 miles to the north, the radioactive cloud passed over the city. It was the morning of the May Day parades. As the radioactive dust fell on Kiev, the people of the city were on the streets. The authorities had decided not to tell them about the accident. The citizens of Kiev were needlessly contaminated. Мы же не знали, что произошло. Так слухи ходили, а что в самом деле мы не знали. Мы ничего не знали, тем более демонстрация была в городе. Все как обычно, все гуляли. А так, дети гуляли без покрытия, ничего на голове не было. И какого-то третьего, по-моему, или четвертого выступил только этот министр здравоохранения по телевидению и сказал, ничего страшного, закрывайте форточки и мойте голову, и все. Jana was worried for her children's health. On the 8th of May, she took them to a specialist hospital in Moscow. Когда он ее поставил, стал ее то же самое делать, эти манипуляции, я смотрю, у него какие-то глаза такие. И он на меня как-то странно смотрит, я понял, что-то не то. Вот, он мне говорит, ладно, вы отойдите, пусть вы не волнуйтесь, немножечко повышено, что повышено, это я уже сейчас знаю. Вот, снимите с нее одежду и постирайте. Kiev is still contaminated. In the city's parks and open spaces, areas of plutonium contamination are still being found and measured. The smallest amount of plutonium can be fatal if it enters the body. The Oncology Institute, Kiev, Children's Cancer Ward. The contamination is now taking its toll, especially among the children. They absorbed the largest doses in the wake of the explosion. Children are many times more susceptible to radiation than adults. In some areas, more than half of the child population has fallen ill. They have damaged thyroid glands because iodine tablets were not distributed in time. The children's immune systems are damaged, causing a massive increase in recurrent infections. But the main concern of doctors now is a substantial increase in cancer. Вона народилася через 3 місяці після аварії. Я не вірила тому, що це можливо, що таке зірвалося і що це так може вплинути на це здоров'я дитини і а виявилося, що рік вона прожила нормально, а 2 роки вже жила на одній нирці. Не думаю, не то, що вірила, тому що це все чисто, що це тільки так щось. Їли все, що проростає там на ділянках, під зелень, фрукти, ягоди, все їли. Але ж того було не можна. Ходили в ліс, по суниці, по всьому, збирали все. Ось так ми самі ну, не вільно, але самі собі зробили таку біду. Стали за дозиметр. Він каже, що ви паніку робите? На все добре. На що вам ті дозиметри? То тяжка печаль. Але, дякуючи Богу, виявили, зробили їй операцію. Тяжко зараз йде оздоровчий її період. Дуже завдає багато клопоту лікарям. Погано ще ходить, погано їсть, погано спить. Вона дуже... Дуже тяжко посувається. Оксанка плаксива, нервова, яку процедуру зроблять, плачуть, кричить, нервується. То тата давай, то маму давай, через хвилину вже, то дуже тяжко.
Lena Brusco is 4.5 years old. She is close to death. She has an advanced tumor on her liver and is at the last stage of her illness. The doctors are about to stop her treatment. Вільмс. Це злокачественна опухоль. От була вже операція 7 августа. Результати плохі. Ой, Боже, не можу! І врачі, в принципі, нічого не можуть зробити. Прежде всего, это Чернобыль, авария на Чернобыле. И наши лекари не дают гарантии, навіть 50%, что она будет, я не кажу, здорова, жива. Лекари мне навіть не дают той надії. Вони кажуть, надійся на Бога. Іншого. Вони навіть самі не можуть мені дати тої гарантії. Я прикладаю всі зусилля, але не все, все не висловиш словами. Всю ту біль і всі ті сльози, скільки ми виплакали до цього часу, скільки нам ще треба буде плакати по цьому поводу. Вона ще того не розуміє. Знає, що трошки зробила. Що далі буде? Хто його знає? Тільки Богу відомо. По сравнению с 1986 годом и настоящим временем, в целом мы отмечаем увеличение заболеваемости различными онкологическими заболеваниями порядка в два с половиной раза. Ничего страшного не делаем. Это прежде всего увеличение количества злокачественных лимфом. Наблюдается двустороннее поражение почек, наблюдается поражение органов желудочно-кишечного тракта, поражение печени, забрюшинного пространства. И количество таких больных также мы считаем, что значительно увеличилось. И вопрос прогнозирования, вопрос о выживаемости таких детей очень насущны. И ну, зачастую бывает так, что мы многого не успеваем и не можем делать вот из-за того, что в слишком запущенном состоянии они к нам поступают. The Soviet authorities claim there has been no increase in cancer. They have confiscated hospital files and classified them secret. In June last year, computerized records covering 670,000 people exposed to radiation were stolen from a medical facility in Minsk. They were never recovered. Значит, в Києві це началось в 88-м году, в августе месяце. 88-го года она приехала из лагеря. Она уехала с волосами, вот с такими. А приехала, и я смотрю, вот у нее вот такая вот плешь здесь. Ну, мы помазали. А потом они сыпятся. Я ее подстригла коротко. А они сыпятся, и я испугалась.
Мы ее положили 3 ноября 88 года, а где-то к числу 15 ноября она была полностью лысая. Полностью, абсолютно. Держи. Every day, Zhanna applies a lotion to her daughter's scalp in the hope that it will make her hair grow back. Doctors cannot explain the sudden increase in the number of bald children that occurred in Kiev after 1986. They have no idea how to cure them. Ничего. У нее же ресницы и брови все пропадало. Ничего нет. У нее волос на теле нет и вообще нет. Ну вот, вот это такое несчастье, и они все это скрывают. Они не хотят сказать, что в Киеве у нас больные дети. Нам хоть нечем кормить. Успокойся. Они голодные. Мы не знаем, чем их кормить. Я не знаю, чем ее кормить. Это ужас какой-то. И куда-то в магазине ничего нет. На базаре все дорого. И никому ничего не надо. И Киев не Чернобыльская зона, не пострадавшая. Они не хотят этого. Они своих кормили детей. А видеть это каждую ночь, я не сплю уже сколько я не сплю, я не могу, я ночью приду, посмотрю на нее и все, это же невозможно, это только так, вот так нормально, это невозможно видеть. А с ней истерики какие, у нее позавчера была такая истерика, я до 3 часов ночи ее не могла успокоить, она завесила все эти вот, все зеркала, она сказала, все поснимай, она сказала, она будет ходить такая, и этот парик она выбросит. Это ужас, это невозможно передать. Я бы сбежала бы, если бы могла, не знаю куда, только чтобы ее накормить чем-то, чтобы она хоть воздухом чистым подышала хотя бы месяц-два. А вы же представьте, девочке 14 лет, это же ужас. 14 лет, когда ну все начинается только и ничего может не быть вообще.
кармана куртки. Он ловко вывернулся, шлепнулся на мостовую и притворился. Ай, сказал полицейский, дело кажется скверное. И стали собираться прохожие, глядя на лежащего полотенца, качал его ногами. Бедняжка, должно быть, Clinic 14, Kiev, the children's leukemia ward. Dr. Svetlana Kireva has investigated the health of children from the contaminated zones. Her investigation found traces of radioactivity in their blood. Liver, lung, and other internal disorders are widespread. But the most disturbing of her findings is a sharp increase in leukemia. It has appeared far earlier than expected. В отделении у нас 40 коек. Преимущественно они заняты больными с острым лейкозом. 4 года, 4,5 года после радиационного воздействия это еще недостаточный срок для того, чтобы развились уже лейкозы в значительном количестве. Если смотреть детей города Киева, в среднем на 540 тысяч детского населения нашего города ежегодно заболевают около 20 детей острым лейкозом. Мы в предыдущем году, в 89 году, имели уже 30 случаев острого лейкоза. Будет Sashko Olkovets has acute leukemia. He's 18 months old. Every few days, he must undergo a course of painful blood treatment. The hospitals of Kiev lack the most basic medicines and equipment. Disposable needles are virtually unobtainable. Cross-infections are common. The Soviet health system is incapable of coping with the coming impact of the disaster. In Kiev, the success rate for treating leukemia is less than 15%. Хиросимы и Нагасаки, где после произошедшего взрыва атомной бомбы участились случаи острого лейкоза у детей в 2-3 раза. По самым скромным подсчетам, наш выброс чернобыльский составляет 90 хиросимским бомбам, соответствует по радиоактивности. For 48 hours after the explosion, the Soviet Union lied to the world about the disaster. By that time, a lethal radioactive plume was drifting across Europe. The contamination spread from Scandinavia to the Mediterranean. Gradually, the radioactive gases encircled the globe, increasing radiation levels throughout the world. For years to come, the disaster will take its toll in excess cancer deaths worldwide. Estimates of global fatalities range from tens of thousands up to 280,000 deaths over the next 50 years. But most of the fatalities will occur in the Soviet Union. Although the authorities are denying it, they have already begun.
Ирочка, суббота болела лимфомой с ранней лейкемизацией. С большой вероятностью можно предположить, что лейкоз у Ирочки был индуцирован именно радиационным воздействием. Она практически очень плохо поддавалась лечению. Вот. И несмотря на предпринятые все программное все лечение, которое было ей проведено, спасти ее не удалось. До заболевания она была быстрой и подвижной. Очень быстрая девочка. Конечно, заболевание сделало свое. Она стала уставать, располнела. Но мне сразу сказали, что это не ваш ребенок. То есть, то, что человек, когда заболевает лейкозом или болезнью, связанной с этим, обречен. Два с половиной года мы боролись за жизнь нашей дочери. Увы, к сожалению, все было безрезультатно. Даже в последнюю минуту, когда мне сказали, что уже ей никто не поможет, я не поверила этому, но, увы, это был факт. Состояние плохое, естественно, состояние. Задышка, сердце, желудок, печень. Ну, все, всего понемножку, так вот постепенно. То все по кругу идет и практически. Хороших дней, когда я чувствую себя хорошо, забыл, когда было, если честно. Могу только мечтать, потому что вернуться туда — это уже нереально. Я бы, конечно, подождал, но это нереально. Вот. А здесь надо продолжать жить и давать, поднимать своего ребенка, давать жизнь своего ребенка. Это все мои желания, мечты. Вот. Ми теж, але ж треба терпіти. Совєтський Союз. Ми ж таки в Совєтському Союзі вчились. І повинні своїй родині віддати честь.